Everybody dance! Саме з такими закликами ми відкриваємо черву частину yes. стартап-шоу на М1. Я вже да. приготовилась танцювати. Ну, 16.30 Ми продовжаємо і будемо відкривати секрет о том, как становиться звездой yeah. на а ще ми дізнаємося про х'ю Лорі, Гранта, Х'ю Джекмана, як він був клоуном на початку своєї кар'єри. Дівчатки, дівчатки, підбігайте скоріше, тому що ми говоримо про те, як знімати крутий селфі. О, і звичайно ж, ви дивитеся нас, потім відповідаєте на питання і отримуєте свої подарунки. Ну а прямо зараз я вже пропоную зустрічати нашого гостя, який займається проектом. Дэнстер. Ой, что Сергей это такое. Сергей Гритюк, он поговорит с нами и расскажет, что же девушкам мешает стать прекрасными э, танцовщицами. Сергей Гритюк, кандидат у майстри спорту з танців, світу серед с бальных танцев, переможец чемпионату света среди Молоди SEO проекту Дэнстер. Это онлайн-платформа для тех, кто интересуется танцами на профессиональном уровне. Как ты совмещаешь стартаперскую э, деятельность вместе с хореографической деятельностью? Це это возможно? Согали. Ну, когда мы начали делать, я еще как-то успевал это все совмещать. Сейчас полностью я занят стартапом, и хореографическая деятельность немножко отошла на задний план. А как ты потрапил в эту сферу? Чему занялся сам стартапом, а не продолжил свою артистичную карьеру? Это было совершенно случайно, потому что э, у меня буквально там в один день родилась какая-то идея, связанная с танцами. Я поз... со своим знакомым Женей встретился, и мы решили ее обсудить. В Харкове это все отбывалось, да, да, так? Да. А в Харкове знамениты своими танцористами. И почему а, вы поняли, что этот стартап будет приносить потом результате вам успеха? А больше вы так просто на Сначала это было, естественно, на обум, как и все идеи. То есть они рождаются буквально с космосу да да вот потом мы начали изучать этот рынок начали понимать насколько он большой оказалось что он действительно большой и может приносить громадные деньги так вот. пытание в Украине и в Украине тоже еще у нас так бату танцевальных фестивалей так много нас... ивентов. да у нас очень большое количество фестивалей наша страна она одна из лидеров танцевальной индустрии если мы говорим про бальные танцы да и вообще мы очень много танцоров в Украине существует но сколько таких в месяц где-то вот получается? в да. месяц порядка 30-50, а. это крупнейших. Если То есть говорим, реально каждый день танцевать каждый не перетанцевать. выходные, каждый день, да, и это только бальные танцы, это мы еще не говорим про там хип-хоп и mm -hmm. про, ну, про все остальные а направления. это повязано так? Это Катяка из Украины, самая до танцев. Я не знаю, но я думаю... Мимо, мы танцуем. Мы, да, мы такой народ, который любим танцевать, петь и все остальное. Поэтому вот как-то так. Ну, это... Какие главные особенности вашего ресурса? С чего вы можете надать такие послуги, которые никто не надаст в жодного раза? Ну, сейчас наш ресурс представляет из себя веб-платформу для организации танцевальных мероприятий в интернете. То есть мы помогаем организаторам создавать и, так сказать, управлять своим турниром. Свыше пяти соревнований было проведено через наш сервис. Среди них был один э, чемпионат Европы, то есть там mm -hmm. было громадное количество танцоров. Yeah. После него просто нам звонили и люди, и организатор говорил спасибо большое, с меня там снялось куча просто проблем, которые всегда на мне висели. Вот мы, ну честно говоря, были просто ну, в восторге и в шоке, что у нас так все хорошо. До этого все, что было в организации соревнований, оно было вручную. Yeah. Там люди писали, записывали, как-то там это все проводили. Мы uh -huh. дали им инструмент, чтобы чтобы это было все в интернете, чтобы человек мог зайти в интернет, посмотреть красивую страницу в интернете соревнования, с расписанием, узнать, где это находится, кто будет судить, сколько это будет стоить, купить билеты на, на это мероприятие, зарегистрировать себя, то есть полностью весь вот этот вот механизм мы даем, так сказать, бесплатно практически. Но, але, монетизует и как раз что. Монетизуємо как раз якраз, що люди платять за участь в спортивних сорівнуваннях, і ми беремо за це свій маленький процент. Прямо зараз ми стартуємо танцювати губака у Києві. Тож дивіться, як відреагували на нашу подорож Кияни. Ви коли-небудь у житті займалися танцями? Ні. Я професійно займалася. Да, іноді. Кожна дівчина коли займалася танцями. Спортивна гімнастика, хіп поп белі, э, денс народними. Танцями, бальними займалися. Хопстайлем. А можеш показати пару рухів? <рес> Це було дуже давно. Колись стояли отак. А, а потім ще ось так. Так. Трам-парам-парам. Мабуть, отак. Йо! -ху -ху! І поїхали. Папам-папам. Вихід з гопака і я певні, що українська нація найтанцювальніша. Це телеканал М1. найтанцювальніший канал. Ну просто фантастично, Сергей. Як ты бачив тільки ново, люди танцуют, будь де, навіть просто на улице заполняешь и починаєть тебе щось презентувати. <laughs> а, як ты думаешь загалі, а ваш сервис більше потрібен тренерам, а, бізнесменам, або ж тим, кто намагається у майбутньому продовжувати кар'єру танцюра? Наш сервис, он для всех на самом деле. То есть наша глобальная цель сделать его для всех танцоров, которые занимаются, организовывают, хотят заниматься танцами. Мы планируем выпустить мобильное приложение для танцоров, yeah. то есть, которое должно быть, так сказать, покорить их сердца. Uh -huh. Вот, оно сейчас в стадии разработки, но я думаю, это будет достаточно грандиозно. Какие направления сейчас все же доминируют? Ну, какие час, ну, чаще вам встречаются и на какие вы делаете акценты направления? Сейчас мы больше сфокусированы на бальных танцах. На бальных. Заявки поступают, но мы пока сфокусированы только на бальной индустрии. А сколько у вас в команде людей? Сейчас в команде у нас 5 человек. Это все так сказать, практически все танцуют или когда-то танцевали, да. Yeah. А чем ты занимаешься? Самое интересное. Собой? В команде я занимаюсь тем, что как бы идея родилась больше как бы у меня и развиваю идею, то есть привношу какие-то новые дополнительные моменты, куда это можно развивать. Мы обязательно сейчас с тобой будем продолжать буду будем танцевать у студии М1. А пока еще хочу нагадать, что у ближайшем, мы будущем, мы узнаем про долю Хью Джексона. Не переключайте М1, потому что что через час мы откроем секрет о том, как стать звездой та танцпола. Я и... хочу, вы, знаете, взять и снова промоутить это имя. Хью Джекман. О, боже, что ж ты такой. Про танцпол, в общем, вы поняли. Не переключаем. Учимся танцевать вместе с нами. А также откроем секреты по поводу селфи. Как и э, в каких программах их <irling of a power rip> делать крутыми. <usuãos> -thruh! -thruh. Будьте с нами на стартап шоу М1. Затанцуем всех.